Підопічні криворізького психоневрологічного інтернату кожен день проживають за схожим сценарієм. Сон прогулянки обід за розкладом, але спілкування з навколишнім світом бракує. Федір-поставник має проблеми з мовою. Він регулярно пише листи батькам і з радістю очікує на приїзд сестри, яка буває у нього раз на рік. Сусід Федора Анатолій Сафроник в основному спілкується лише з товаришем по кімнаті, з яким має спільний інтерес релігію. моя комната, я тут, я живу тут не, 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 один, тут живет один мой товарищ, это у меня живу, он и мой гид со вот, он купил, мы с ним купили стол, компьютер, ну, больше время люди, люди верующие, да, и мы большинство слушаем там проповеди, общаемся с верующими людьми, которые сюда приезжают, Ну, отак, живеться нам тут не було. Нерідку благодійність обходить увагою дорослих, надаючи допомогу в більшості дітям. Тому дехто з волонтерів, які нещодавно відкрили чарівну кімнату у Криворізькому дитячому будинку-інтернаті, вирішили створити новий соціально благодійний проєкт. Живий куточок, в рамках якого буде побудовано міні зоопарк має за мету налагодити комунікацію пацієнтів з навколишнім світом та подарувати їм можливість реалізувати свої найкращі якості. когда был уже реализован проект с детской комнатой, возникло продолжение. То есть, когда мы общались и узнавали детали, куда перемещаются эти дети с детской комнаты, то оказалось, что на самом деле как бы, они переезжают в дом престарелых инвалидов именно сюда. И здесь уже они остаются без такой заботы и присмотра, как, скажем так, в детском доме. Чаще принято считать, что взрослым как бы заботы и внимания не надо, потому что они взрослые. Но на самом деле люди такого уровня и с такими ограниченными возможностями требуют, мне кажется, наверное, столько же, может даже и больше внимания, чем дети. Наша группа единомышленников решила создать на территории психоневрологического интерната мини-зоопарк, где будут заселены такие питомцы, как кролики, собаки, пород, лабрадор, золотой ретривер, лошадь, курочки, всевозможные птички, морские свинки. Мини-пиги, вьетнамская порода маленьких свинок, которые абсолютно безопасны. Кроме того, что они будут помогать снимать напряжение психологическое подопечным, они разнообразят их повседневность, внесут разнообразие в ежедневный досуг. Люди, которые здесь проживают, они ограничены в своих физических возможностях, но вполне смогут ухаживать за животными и за чистотой, поддерживать чистоту вольеров. Пацієнтам Криворізького психоневрологічного інтернату допомагають різні установи міста. Техніка, одяг та інші речі надані підприємцями, значно покращують життя підопічних. Але допомоги, а головне підтримки ніколи не буває забагато. Тому волонтери, які займаються проєктом Живий куточок, запрошують до себе всіх бажаючих взяти участь і прикрасити життя тих, хто цього потребує. Практично ми живемо. живем замкнутой жизни, это, конечно, будет какое-то настроение, какой-то стимул, какая-то радость будет больных, какое-то настроение будет у них подниматься. Это, если мы, конечно, построим построите. За это вам, конечно, благодарна. Благодарность большая. Проект глобальный. Есть уже у нас и строительный проект с самой стройки, есть уже частично строительные материалы, есть рабочая сила. Уже на 80% мы нашли животных. Сейчас вопрос стоит, конечно, в лошади. Хотелось бы привлечь людей, которые бы помогли, посодействовали найти нужную лошадь или воспитать же ребенка так, чтобы он смог общаться с больными людьми. Кроме мини-зоопарка, мне хотелось бы призвать людей к тому, чтобы посодействовали и в одежде, и в обуви, и в медикаментах, ну и вообще в какой-то заботе. Мы вот приглашаем, присоединяйтесь, у кого есть возможности, время, желание поддержать наш проект, поучаствовать в нем, оказать как бы в любом виде відео она будет буде актуальна. Можна найти наши координаты в соцсетях, Facebook, Одноклассники. Вот. Ну и Плюс как бы наши телефоны, по которым яким ми з примем любую поддержку и помощь. в перспективі. Волонтери планують, окрім соціально-благодійного проєкту Живий куточок відкрити ще одну чарівну кімнату в психоневрологічному інтернаті, адже на дива заслуговують всі незалежно від віку.